Вітаю вас, я Володимир Тетерук і Це програма. Точка зору. Сьогодні ми робимо цю програму в приміщенні торгово-промислової палати, де, де відбувається. Рада, антикризова рада громадських організацій. І питання природно йдуть здебільшого про нашу економіку, про фіскальну систему. З цікавої доповіді виступила пані Юлія Дерговос, віце президент Української спілки промисловців і підприємців. І вона торкнулася в своєму виступі фіскальної політики держави. Але зараз ми хотіли поговорити про одну тему, яка періодично стає дуже актуальною. Це тема офшорів. Точніше, чому люди Виводять гроші в офшори і чому на сьогоднішній день офшори не здолані, вони не переможні. І ти взагалі чи є зло в самих офшорах? От в чому проблема, пані Юлія? Виводяться капітали по різним причинам. Ну, во-первых, нужно сказати, що налогова нагрузка в нашій стране достаточно висока. Перше, второ, не гарантії. защиты прав собственности. И для того, чтобы защитить свои капиталы и уклониться от налогообложения, собственно говоря, и пользоваться этим механизмом, и если есть возможность не платить, то почему бы этим не воспользоваться? В связи с этим действительно очень э, огромное количество э, средств каждый год э, уходит, э, покидает территорию Украины и выводится за границу. Это называет кто-то 12 миллиардов долларов, э, где-то больше, меньше, но в принципе это действительно для страны э, большая сумма, это по крайней мере больше, чем те, та помощь э, Международного финансового фонда, за которой мы бегаем с э, протянутой рукой. Теперь э, действительно возникла такая проблема, и после очередных офшорных скандалов был поднят вопрос о том, чтобы создать такое законодательство в нашей стране, которое бы предотвращало вот подобные схемы. Э, в том числе э, есть и, и международные требования, международные рекомендации, и, собственно, все страны сейчас пользуются ими и э, приводят свое законодательство в соответствии с этими требованиями. Что касается нашей страны, действительно были разработаны ряд законопроектов, но я сейчас хочу остановиться на одном из них, на, именно на том, который подготовила экспертная группа, это аудиторы и юристы, два эксперта Татьяна Шевцова и Александр Шемяткин, которые на волонтерских началах, без где-то помощи представителей власти или там фискальной службы, разработали прекрасный законопроект, который решает сразу несколько задач. Первая задача, это в том числе предотвращение или недопущение вывода капиталов за границу. Кроме этого, вторая проблема, это инвестиционное стимулирование или стимулирование развития инвестиций и активизации бизнеса в нашей вот стране. Я, я перепрошу, вот такое уточнение. В принципе, капитал выходит за кордон не потому, что поганые люди, правильно? Потому что выгодней, что его вывезти за за кордон, они а вкладаты сюда. Да, конечно потому что бизнес всегда ищет именно возможности, которые предоставляются и если есть легальная возможность это сделать, то как раз они этим и пользуются. Речь идет о том, что в основном используются легальные механизмы в принципе. И уже второй вопрос, что какая-то часть выводится по совершенно излучинным да, или теневым каким-то схемам. В принципе, при помощи вот, юрисдикции с низким налогообложением эта возможность была была предоставленная в том числе украинцам, и, конечно, этим воспользовались. Теперь э, вопрос. Э, в основном те предприятия, которые выводили деньги за границу, это те, которые, которые вместе с тем э, умудрились не заплатить налог на прибыль в нашей стране. То есть сам вывод прошел без налогообложения легально, а вот то, что были искусственно созданы убытки внутри страны, это действительно э, говорит... о тому, що в нашому действующем законодательстве була цілий ряд дыр, которые позволили позволіли е, различним там способом і е, збіжати нормальне нагрузки налогової поналоги наміта. Прибыль... От ці дірки а, зараз дуже часто говорять, що потрібна політична воля. Ну така абстрактна така дефініція. Політична воля вона допоможе. От чи є зараз політична воля? Чи є ну зокрема в нинішнього керівництва політична воля для того, щоб ці гроші пішли, щоб бізнесмену було вигідно вкладати гроші в Україну, а не виводити їх туди. Як ви відчуваєте? Я розумію. Це ми виходимо від політ. Це не питання Да. Я зараз, пріжжімо ответить на ваш вопрос, я просто розкажу коротку історію, і буде понятно, є у нас політична воля ліні. Значит, если опять же возвращаться к законопроекту, это о налоге на выведенный капитал. Этот законопроект был разработан еще в, прошло, в прошлом году. Часть его была включена в законопроект 3357 о либеральной реформе, так называемой. Он тогда назывался налог на распределенную прибыль. Мы понимаем дальше, что произошло с этим либеральным нашим законопроектом, который, собственно говоря, вся либеральная часть осталась непринятая, а вот как раз более фискальные нормы в первую очередь и попали уже в правительственный законопроект. Значит, теперь э, говорим о распределенной прибыли. Эта часть дорабатывалась, отдельно была вынесена в отдельный законопроект уже экспертами и отдельно доработана. Стала это называться часть э, законопроекта налоги на выведенный капитал. Э, и после этого данная часть стала данный законопроект стал продвигаться и проводиться консультации не только с бизнесом, но и с представителями власти. Консультации продолжаются с весны 2016 года, непосредственно уже конкретно под готовый, по готовому законопроекту. Все это время обсуждали, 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 обсуждали. И когда готовился законопроект вот сейчас Минфином о внесении изменений в Налоговый кодекс Украины, эти нормы туда не попали. То есть не было принято решение об их включении. И только вот совсем недавно, на днях прошло заседание, 25-го, по-моему, числа, да? прошло заседание э -э, на Национального совета реформ, на котором было принято решение э -э, все-таки э -э, перейти на налогообложение этим налогом, но с 1 января 2018 года. Для чего была внесена такая, в при положения была внесена такая фраза, что э -э, кабинету министров до 1 июля 2017 года разработать и внести в парламент законопроект о налоге на выведенный капитал. Вопрос, что будут вносить, если он уже готов на самом деле? Или тогда возникает другой вопрос, а какой законопроект в каком виде попадет в Верховную Раду? Если мы так будем выразимывать, то, зразумеем, что политической воли, можно сказать, ну при я, как бачу на развиток судьи, особливо не иснуе. Она сюда просто сюда. перенесена, как бы решение этого вопроса окончательно перенесено э, на первое полугодие 2017 года, а дальше воля а там может или шаг сдохнуть, что... да, или подешаг, Может быть изменена в любой момент. Дякую вам, дякую вам. І це була програма «Точка зору». Своєю точкою зору ділилася Юлія Драговоз, вице президент УСПП. Всього вам доброго.